Прием, как связь? Напишите в комментариях, там впервые за долгое время с телефона выхожу. Так, короче, Анна Зуева там, это образец просто русского нацизма, короче. Столько лет жить в Бурятии и не знать основных. Короче, ну такую ерунду наговорила там еще какому-то Аламжи, там прикинь, ну, Аламжа какая-то там, короче, у нее там. Еще самое главное, вот этот нарратив пробросили про западных бурят. Типа эти же иркутские буряты раньше были ассимилированы, типа русскими, короче. И типа они ехали в город и гордились тем, что там, блядь, они вот... у них тоже внутренний шовинизм вдруг оказался по отношению там каким-то другим бурятам. Типа вот мы говорим типа на русском, а вы не говорите. Да это вообще, блядь, идиотизм полнейший. Почему Хангалова там не привели, когда он там еще в начале 20 века писал о том, что стремительно буряты теряют язык? Не поэтому теряют, не потому, что там какое-то чванство внутреннее в Бурятии там и так далее. Теряется из-за государственной русской политики, то есть из-за вот этой колониальной массы руснявой, короче, примитивной, необученной. Кем заселялась Бурятия? Люмпинами, быдлом, необученными. То есть к ним цивилизация европейская пришла в то же самое время, что и пришла к бурятам. Не надо тут ничего выдумывать. Вот эта вся русская масса, там всякие эти казачки и так далее. Че вы? Они академики, что ли, были? Да они грамоту не знают до сих пор. Там вы посмотрите, просто оценки посмотрите. Результаты ЕГЭ и все прочее, короче. Буряты русский язык учат как иностранный до сих пор. Поэтому хорошие результаты. А не потому, что там ассимилировались и все прочее, короче. То есть это вот именно проброс этих нарративов русских, мол, ну раз русский выучил, типа давай ассимилируйся. А такого не происходит. Да, буряты, многие семьи, например, там, городских так называемых бурят, они, да, в своем семейном общении используют русский язык. То же самое с ирландцами, шотландцами, они используют английский язык. Многие нигерийцы, например, я узнал, тоже используют внутри семей английский язык для общения. Там, например, многие индусы используют даже английский язык внутри семьи, хотя, ну, знают несколько языков. А Анька дура вообще какого-то ламжи вытащила, короче, какого-то дурачка. И совершеннейший бред гонят. То есть все делается, вот заметьте, да, русня хитро делает, все делается для того, чтобы вину за неупотребление бурятского языка за счет того, что он унижен, оскорблен, уничтожен, да, возложить на бурят. Понимаете, логика какая? И вот там начинаются всякие байки, там выдумывать и так далее. Ну, начнем с того, что давайте из правды. Нету бурятского литературного языка, то есть он не сформировался на основе каких-то письменных источников. Что там это, значит, летопись там этого Ванданова или Вандана, я уж не помню, там, баргузинских бурят и так далее, что много текстов было, на которых бы мог встать литературный бурятский язык. Нет, его придумал Николай Попи, понимаете? И в этом проблема литературного бурятского языка, что его никто не хочет учить, потому что он искусственный. Я разговаривал тоже с моим другом, Ренчином его зовут. И мы этот вопрос обсуждали. И он говорит, что изучая литературный язык, в принципе, ты изучаешь основную базовую лексику. Ничего там абсолютно нет. Другое дело, что систематически длительный период времени бурятский язык не преподавался. Но, опять же, вот за это цепляясь, да, и только вот эту ерунду видя, о том, что типа бурятский язык, ну там это, нет школы бурятской. Вы поймите, вот эти все интеллигентишки, там, и ламье это все там,
шовинистическое, там эти всякие вот сидят там дурачки, я помню, мать приезжает, там ездили в Ацагат на какой-то это, и там сидел, короче, какой-то дурак и орал о том, что настоящий бурят, это, говорит, только хоринский, короче, там еще что-то, ну, какую-то чушь вот такую гнал, абсолютно какой-то олух там, не очень, короче. И, значит, его бы на ДНК сейчас взять, да там, что бы повылезало. И логика в этом, в том, что в 17-м году, в 40-м точнее, в 39-м, вот буряты сдали национальную школу. То есть она перестала формироваться, и с этих пор там переходи на бурятский язык, не переходи, программа русская будет. Ванька будет, русская программа будет, вы поймите. То есть в автономных советских социалистических республиках вот такая ситуация произошла. Да, там понятно. Я уже об этом неоднократно говорил, почему там эти бурятские коммуняки, и почему их вообще надо всех выкорчевать, и коммунистическую партию вот, вот, вместе с этим, с Мархаевым, там, со всеми вот этими остолопами, короче, запретить. Потому что это они директивно подвели, там, значит, я помню, была эта программа, там ходили, значит, учителя там, сами же вот в этих же регионах запрещали говорить. А почему? Да потому что нечем было дать Москве для того, чтобы, значит, денежки привлечь. Потому что Бурятия систематически недофинансировалась Руснёй, и этот Мадагоев бедный гонял туда. А что там? Там с Армении, с других регионов там золотые слитки привозили, короче, там всякие столик из золота, там килограмм веса там и так далее. Вы просто, ну, посмотрите там передачи. Какая коррупция существовала для того, чтобы какие-нибудь там предприятия выудить там или еще что-то, это вот на таком на уровне ЦК. И вот он приезжал с голой жопой, там, я не знаю, что там, омуль этот, что ли, несчастный, или что там можно было из Бурятии тогда возить. Понимаете, ничего не было, короче. И вот они зацепились там по идеологии, вот там сейчас мы, бурят, там, первыми вообще в Советском Союзе переведем на язык домашнего общения на русский язык. Это партия. Понимаете? И вот тогда действительно начали переламывать там даже то, что там оставалось. И естественно, что там, Мадагой в этом виноват, что ли, слабость проявил и так далее. Он хотел, чтобы буряты жили нормально, хавали нормально, понимаете, чтобы в магазинах еда была какая-то, хоть какая-никакая. И это единственное, что было козырем тогда у Бурятии, конкретно у бурятских вот этих коммуняк, короче. Вот это нужно понимать, что русская политика, она ставила всегда бурят в коленно-локтевую позицию и требовала отказаться от языка, от культуры, от всего прочего. И мы, партия бурятского возрождения, с этим будем бороться. Мы эту всю вину возлагаем на русских, на конкретно вот эту всю люмпино-комбедовскую массу, которая там у нас в Бурятии живет. Ее нужно просто принуждать, ее нужно бить палками, чего они делают здесь в Европе. Они, вон, понимаете, в Европе здесь Латвия живут, тоже не учат. Почему? Да потому что у бурят социальный статус низкий. Они там с этих колониальных времен нас за животных считают, вы поймите. И что-то там какие-то эти вскрики, кукарики, короче, по поводу этого Аламжи, этой Анны Зуевой глупой, короче. Ну, это вообще просто слушать невозможно, короче. Только русня, только и Москва с их идеологической задачей там ассимилировать и уничтожить стремление к независимости и суверенитету бурятскому, да? Ну, потому что, да, есть такая французская теория, что вот вроде как, если одна нация, то, соответственно, нужен один язык, короче. Раз языка нет, значит, национализма нет. Ну, как этот вещает Хамбуламата там, короче, наш самый главный националист бурятский. Ну и вот, и тут понятно, что такая система, вот она существовала и существует. И не надо там это что-то ходить. И все. Мы декларируем, что русня во всех бедах бурятского народа виновата только русня. Вот твой вот этот Ванька сосед, вот тот, другой. Они же не хотят, чтобы их дети изучали бурятский язык в школах. А там, ну, не хотят, типа, вот. Или вот такие манкурты, типа БНД, короче, которые там. А что это? А с чего это русский должен бурятский учить? Живешь в Бурятии, будь любезен, учи. Так должен. Так русский закон должен работать в Бурятии. И вот этих всех нацистов, шовинистов, которые нас бурят не любят, короче, должен... А они не делают этого, потому что они исключают.
Они же себя считают пиздец какими исключительными там, что они там мессианство, блядь, там. Что они там принесли нам? Туалет, дырка в полу — это не русское изобретение. Это вообще-то из Европы пришло, короче. Так, где попало срали, на поле бегали, гадили. Только когда немецкие и французские ученые установили, что это причина холеры и всего прочего, короче, стали насаживать вот эти сортиры, бани им начали строить, городские бани им начали строить, канализацию начали делать, короче. И вот смотрим, что на Байкале канализация какая. Прямо в Байкал, нахуй, Северобайкальск, город 70-х годов построен. Прямо труба, нахуй, там говно, все это, все в Байкал течет. Вот вам цивилизация русская. Хищническая, никчемная абсолютно. Один, этот, как его, одно представление, короче. Сейчас Анька там, ой, вот это, что-то это, какой-то аламджи, блядь, какую-то хуйню там порят, короче, типа. Едут там иркутские буряты и над другими там, типа, издеваются. Типа, за счет большей ассимиляции и все прочее. Да, эта потеря происходила сама по себе. Есть такое понятие, как языковая экономия, короче. То есть мозг, он просто переключается на тот язык, который в силу определенных причин, ну, ты вынужден использовать. Вот здесь я использую польский язык. И голова абсолютно не болит, ну, потому что живу в Польше. То же самое будет в будущей Бурятии. Все будут говорить на бурятском, исключения не будет. Не говоришь, все, чемодан, вокзал, Москва, короче. Так. Ну вот сейчас посмотрите, там видео вышло, короче. Я его там даже до половины долистал, короче. Думаю, какую чушь несет, короче. Ну, да, действительно, Зуева, она там проговаривает эти гибиские эти. Ну, видимо, сейчас там этот фонд начали шерстить, или, может быть, там просмотры упали, короче. А Аламжи дурачок просто. Найти Аламжи и наказать, короче, надо. Ну, то есть, там это, на своих этих, как его, щах. Чуваки есть, я таких встречал, дурачки. Мне, я помню, один этот, такой же Аламжи из ФСБ. Чё ты, Халтаров, не любишь наш хоринский диалект, там, туда-сюда, там. А он, видать, там следил, короче, где я там что-то писал. Я говорю, а с какого перепуга я должен, блядь, хоринский ваш учить литературный, если я ихирицкий сам. Ну, вот ихирицкий где, чемечки-то есть, нету. Но оказывается, нет ни хрена. То есть, вот эти все вот языковые деятели, так называемые, они просто так это на СМИ работают, короче. Ну, боля там и так далее. А что-то конкретное где-то вот в бумажке почувствовать, пощупать. Или в PDF, например, чтобы это можно было распространить. Этого нет. Кстати, мы с моим другом Ренчином тоже обсуждали такой вопрос. И я давно об этом говорю, о том, что нужно бурятам сейчас преподавать язык бурятский не как родной, а как иностранный. И это совершенно две разные методики. И для того, чтобы вот эту проблему избавить и начать говорить, нужно именно взять методологию преподавания иностранного языка, выработать на основе этой методологии, уже есть все принципы изложены вот, Европейским Союзом давным-давно. Я уже об этом давно говорю, уже лет 10, например, когда я польский начал изучать. И, кстати, вот именно изучение польского языка мне помогает здесь. Мне поляки говорят, что ты очень хорошо говоришь. То есть, есть полно русскоязычных там, украина, белорусоязычных и так далее, которые говорят хуже на польском языке, чем я. Почему? Потому что основы заложены, потому что я с самого начала начал изучать язык по учебникам. Понимаете, польского языка, короче, а не просто так, твоя, моя, мою, как там эти блогеры многие говорят, давай там, типа, только говорить начни, там, НД, короче, там, заговоришь, типа, такое не получится, нужно преподавание сделать как иностранно, но почему не хотят это делать не бурятские всякие активисты там и так далее, тогда проблема исчезнет, раз, а во-вторых, русня не хочет, потому что
Зачем им вкладываться в программу по возрождению фактически бурятского языка и показывать на Западу, всяким там правозащитным организациям ООН и так далее, что они вынуждены возрождать в среде бурятского, ну, бурятский язык как иностранный. То есть это будет подтверждение их политики русификации, понимаете? Они же из другой парадигмы исходят. Что это буряты сами от языка отказываются, понимаете? То же самое сейчас должно произойти в США. То есть буряты должны от русского отказаться, перейти на английский язык. Это будет самое правильное решение. И уже вот это поколение надо обучать бурятскому языку, и таким образом мы через английский исключим русский вообще. И вообще из нашей жизни скоро русский мир уйдет. Должен уйти, Москву должны разбомбить ядерными боеголовками, Путина повесить, всех этих русификаторов тоже на помойку история, так что вот этим всяким Аламжи, Анам Зуевым вы больше слушайте, короче. Мы, партия Бурятского возрождения, знаем, как и язык возродить, как вернуть достоинство бурятские семьи. Так что вступайте в нашу партию, пополняйте наши ряды. Обращаюсь только к тем, кто находится за рубежом. Нечего находиться, значит, чтобы у вас русский мир и там, и тут обрабатывал, и так далее. Все, переходим на бурятский язык, создаем институт бурятского языка в Соединенных Штатах Америки. Это одна из основных задач. Вот этих всех доморощенных бурятских этих филологов, всяких лингвистов нам не надо, нам нужно вырастить в Европе, в США своих собственных лингвистов, которые были бы представителями вот этих английских, там, латинских, романских школ, да, значит, да, и которые уже на основе совершенно другого позитивистского, так скажем, опыта начали бы создавать и нормировать новый бурятский язык по всему миру. Новый бурятский язык нужен без этих рабских словечек, без этих буддийских всяких санскритских включений и все прочее. Нам нужен чистый язык. Нужно избавиться от всего наносного. Так что мы за чистый язык, мы за Бурятию для бурят, мы за Бурятию, чтобы Бурятия работала в интересах бурят, и мы за большую Бурятию, за Бурятию от Енисея до Амура. Бурятам бурятскую власть, Бурятия для бурят, и Бурятия от Енисея до Амура. Только так и не иначе. И бурятский язык – достояние нашей бурятской общественности, а не кого-то другого. Сделаем чистый, новый, простой бурятский язык. На латинице, естественно.